Ради Фаридович, тема экологии, она всегда актуальна, тем более для нашей республики. Есть ли полномочия, может быть, добавить их у региональных властей, чтобы влиять на, в первую очередь, федеральных игроков? И замаячил такой термин, и у нас это тоже стало заметно, экологический экстремизм, что тема экологии начинает использоваться в политических каких-то целях. Я говорю про Зауралье. Вот достаточно ли у вас рычагов, чтобы влиять? Знаете, как... Ну, всегда жизнь так устроится. Хочется, чтобы у тебя был рычаг. Но мы порой ленимся и не привлекаем другие рычаги. Знаете, я же как глава субъекта в рамках указа президента имею полномочия на координационное совещание руководителей правоохранительных органов. И, соответственно, у нас полное взаимодействие с территориальными структурами. И Росприроднадзором, и прокуратурой и так далее. Просто мы не использовали координацию в полной мощи его. И так, когда возникали проблемы, вот то, что Хайбулинский район, Баймакский, Учелинский район, мы просто, когда мобилизовались и начали, значит, начали людям объяснять, что нет, здесь власть другая, здесь интересы жителей так, оно потихонечку начинает двигаться, хотя очень непросто. Люди всегда, значит, как коммерсанты, если с деньгами это тяжело расстаются. Вот. Вот то, что вы про экологический экстремизм вы говорите, да, это тоже проблема есть. И эта проблема очень тяжелая. На самом деле, очень мешающая работе. Вот помните, когда ситуация, когда карьер в Сибае загорелся, это был только я начал работать, это ноябрь 2018 года, я тут же туда выехал, когда понял, что там все, значит, я приехал, я сразу пошел общаться с людьми. И у меня так, я клацнулся сразу. Да, у меня жесткий был конфликт, значит, с одним человеком. Значит, стоят люди, ну, один молодой человек вполне себя хамски себя ведет. Там, так вот, знаете, я начинаю разбираться, значит, я говорю, потом, я говорю, это место, это, ну, уж извините, человек из Таджикистана. Он таджик из Таджикистана, значит, работал там где-то на подрядах. Вот он взялся вдруг защищать сибайцев. Значит, правда, он на следующий день исчез, его больше не было. Не по моей там. Вот, я к чему говорю, что очень часто экологическая повестка привлекает к себе, я даже авантюристов не употреблю слово, людей, которые на этом пытаются заработать. И заработать порой не просто там политический багаж, а деньги. Очень простая схема. Возглавить это движение, а потом прийти на переговоры. И предложить, услуги, значит, по этой истории. Поэтому мы это тоже знаем. И с этим тоже, ну, что поделаешь, значит, они действуют в рамках тех там, каких-то более-менее законных вещей. Мы с ними должны просто работать и людям объяснять. Там, где люди становятся, значит, попадают под влияние этих людей, виноваты только мы сами. Это значит, они были более искусными, более умелыми, когда их завлекали на свою сторону. Понимаете, мы просто прозевали эту ситуацию. Поэтому надо идти к людям и объяснять, что, ребята, это не так, а это вот так.